Как служил солдат службу ратную, службу ратную, службу трудную. 20 лет служил, да еще 5 лет. Генерал Аншеф ему отпуск дал. Как пришел солдат в родимый дом, вся-то грудь в крестах, сам седой как лунь. На крыльце стоит молодая жена, 20 годов словно не было. Ни морщинки нет, ни щеках ее, ни сединки нет в косах девичьих. Посмотрел солдат на жену свою и сказал солдат слово горькое. Видно, ты, жена, хорошо жила, не состарилась. Как ответ с крыльца, говорит она, сама плачет вся. Не жена твоя, я законная, а я дочь твоя, дочь сиротская. А жена твоя 5-й год лежит во сырой земле под березонькой. Как вошел в избу, сел за стол солдат, зелена вина приказал подать. Пьет всю ночь солдат. По седым усам то ли вино течет, то ли слезоньки.